Чуєш неймовірну гру музикантів таку мелодію, яка здається написана саме для тебе і так тонко передає усі твої відчуття, мимоволі замислюєшся, чи це талант від Бога або все ж таки довга копітка праця за для точного виконання складних музичних творів. Ось це ми сьогодні і дізнаємось, адже ми вирушаємо до Донецької обласної спеціалізованої музичної школи інтернату для обдарованих дітей. Заворожує, чи не так? Це Микита Бурзаніца, один з учнів школи. За свої 12 років цей хлопчик досяг неймовірних успіхів, став лауреатом понад 15 міжнародних всеукраїнських та обласних конкурсів. Цікавим є те, що Микита не з першого класу навчається у цій школі. Мама мене відвіла в сіму музикальну школу. В перший клас мене Взяла учительница по фортепиано, и я там начала заниматься музыкой. В обычной образовательной школе там было больше предметов, но не было музыки. А тут меньше как бы и задают, и меньше предметов, чем в образ... общеобразовательной. Но тут есть музыка, и ей больше времени я уделяю. Юный Микита став еще однией зерочкой у великой музычной родине. Семья наша музыкальная. Я сама заканчивала Донецкую консерваторию. Два моих сына заканчивали консерваторию Донецкую и аспирантуру. Старший сын ⁇ это папа Никиты. Он трубач, известный трубач в Донецке, известный трубач в Украине и известный трубач в Польше. Он часто туда ездит на гастроли, его туда приглашают. Меньший сын... Саксофонист. Он также закончил нашу Донецкую консерваторию и аспирантуру. Тоже лауреат международных конкурсов, такой же талантливый, как и старший сын, и трудоспособные дети. Невестка моя, Наташа, это мама Никиты. Она училась у меня по педагогической практике и методике. Я работала 22 года в Дзержинском музыкальном училище, а вот последние 12 лет я работаю в Донецкой школе искусств номер 5. И с раннего детства я заметила такие яркие музыкальные задатки Никиты. Поэтому, наверное, и жизнь так сложилась, что мы стали его направлять. Но не в каждого из детей такая музычная семья. Выявод талант у раннему вите вам допоможуть досвідчены педагоги. Все начинается, конечно, немножко начинается с пяти лет. Детки, родители которых, в общем-то, видят данные у ребенка, многие из них в садике узнают от музыкальных руководителей о том, что ребенок обладает музыкальными хорошими данными, и их направляют в нашу школу. В нашей школе, начиная с марта месяца, бесплатные подготовительные курсы. Дети проходят общий образовательный цикл и музыкальный. И мы готовим их к экзаменам. Экзамен состоит из нескольких форм. Это слуховая подготовка, ритмическая подготовка. И, безусловно, если ребенок уже владеет инструментом, естественно, он играет на инструменте. Ну, конечно, артистичность ребенка у нас проверяется путем рассказа какого-нибудь или стихотворения, и дети с огромным удовольствием это делают. Вот мы 25 мая определяемся с детьми, кто должен учиться в нашей школе. И После приемных экзаменов они выбирают, конечно, инструмент, на котором они хотят играть. Это может быть и фортепиано, и скрипка, и виолончели, и ударные инструменты, и духовые инструменты. Это саксофон, это блокфлейточка. Но в дальнейшем они, конечно, взрослеют и учатся на трубе, тромбоне, габое. У нас все духовые инструменты представлены в школе. Школа невелика. В ній навчається всього 100 дітей, що дає змогу знайти індивідуальний підхід до кожного учня. В класі в середньому по 10-12 учнів абсолютно різних спеціальностей. А з 7-8 класу діти мають змогу жити в спеціалізованому гуртожитку школи, а це ще більше налаштовує на навчання. Ми розповімо вам про ще одну маленьку, але вже таку яскраву особистість. Талант дівчинки був помічений ще в зовсім ранньому віці. первый раз села за фортепиано, мне очень понравилось. Я его увидела и подумала, что у меня будет получаться на нем играть. И поэтому я нажала одну ноту, и мне так понравилось, как она звучит. И я ничего не начала играть, я просто начала играть какие-то ноты, и мне очень понравилось. Та це був лише початок її творчого шляху а зараз вона досягла вже певних успехов, про що свідчить блискуче виконання концерту для фортепиано з оркестром Дмитра Бортнянського. Мільйони образів миготять перед очима. Хочеться танцювати і посміхатися або бігти назустріч сонцю. Це відчуття не залишало мене впродовж усього концерту. Але мені стало цікаво, що ж відчуває та уявляє сам виконавець, чи його займає тільки техніка виконання твору. Як ви можете переконатися, навіть уява у хлопчиків та дівчат дуже відрізняється. Коли я Сьогодні грала. концерт портнянского то я представляла, ну, что это было очень давно, вот, когда э, Бортнянский сочинял, он представлял свою как, какую-нибудь картинку, и я уже думала, а какую он картинку представлял, и я начала ее как-то ну, складывать. Что у тебя ну, там какие-то ну дамы там ходят по королевству ну, про просто это было очень давно и поэтому это там было все красиво так был дворец там и в нем ходили э, дамы там все танцевали так очень красиво прошу маму чтобы чтоб она ну как бы за меня молилась, чтобы я хорошо сыграл. Хоть, ну, я стараюсь на сцене. Хочу чисто сыграть, но у меня не всегда получается. У меня больше получается музыкальный, муз с музыкальной стороны играть. Это как бы ну, чувства, эмоции, чтобы передать слушателю, какие у меня. Ну я не думаю о тексте, о правильных нотах. Я думаю о образе там, например, если спокойный образ, то я представляю себе небо или что-то спокойное, а когда очень бурное, насыщенное, то я представляю себе море, там, шторм.